товарища, умеет выполнить свой долг. Холокост или геноцид евреев в Европе. 6 миллионов жертв. Голодомор в Украине. Более 4 миллионов жертв. Зулмат. Массовый голод в Казахстане. За одно десятилетие погибли более 3 миллионов человек. В отличие от еврейского Холокоста и украинского Голодомора, мы, граждане Республики Казахстан, еще не дали ни исторических, ни политических, ни экономических оценок голоду в казахской степи. В народе это время называют ашаршлык или зулматты жылдар, зулмат. Чудовищная трагедия. Казахская трагедия, унесшая жизни миллионов людей. Столько не погибало ни в одной войне, которую казахи вели веками с чужеземными захватчиками. Зулмат – это геноцид в Казахстане, устроенный большевистской верхушкой. Это памятник в центре Алматы, установленный жертвам голода в Казахстане. Если в Украине открыты целые мемориальные комплексы и музеи, а по всей стране установлены тысячи памятников, то у нас один памятник рядом со зданием бывшего НКВД. Установлен этот памятник в 2017 году, через 26 лет после обретения независимости. Да и то после многочисленных требований общественности. Иначе место этого памятника продолжало бы пустовать. Вот так мы чтим память миллионов жертв голода в нашей стране. Ташкентке жақын көбі, Қырғызстанға кетті, Ташкентке кетті. Солар түбінде аман қалды. Ал қалған қалыптардың көбі қырылды. Сонда менің көз алдында қалған шешем мені қолына көтеріп алып, станцияға, базарға апарады. Бірден қалайын деп. Сонда жол жөнекей, іші кеуіп өліп жатқан адамдар менің көз алдында. Анда да өліп жатып, ешкім оны көнбейді. Пытырап өліп жатыр жолдың барлығында. Сен базарда қайтып келе жатқан кезде бір үлкен адам көйлегін жарып жіберткен, қарны ісіп. Соның көзін түсіп кеткенде шешем көзін жаба қойды. Бәрібір менің көз алдында қалды. Сөйтсе ол өзіміздің жақын туыстарымыз екен. Келіп шалқасынан түсіп құлаған. Сонда станциямен екі арада пытырап адамдардың өліп жатыр. Ешкім жинай алмайды. Көмуге шамасы жоқ адамдардың. Соны мен өзім көзімнен көрдім. Шешем сонда отырып айтты: сені жетектеп алдым. Ана 8 айлық қызды қолымды ұстап алдым. Қолымда таяғым бар. Аяңдап түсте шықтық дейді. Айналасы бір 5 километр ғой. Сол кешке шейін соны жете алмаған. Ашпыз ғой. Отырып қалып. Күн сол қараңғы болғанда көктемеді дейді. Өзбектер қауын еккен дейді. Күркесі бар онда жерде. Бірақ шында адам жоқ дейді. 6 километрге қалған екен ауылда. Бізді көрші. Кенеттен сол қасқыр дейді. Үйірмен кез келіп қоршай бастады. Мен айқайға бастым дейді. Таяғымды олай бұлай бұл. Кейін әйел екенімді біліп жақындай бастады. Тіптім топырақ шаша бастады. Не істерін білмей састым дейді. Енді шөмізді де жайратып кету мүмкін. Сол есіме екен, ертең ұрпақ болу керек деп сені аман алып қалудың жолын ойды. Басыма сол ой келді. Бірден соның кейін қызды лақтырып жібердім де тұра қаштым. Анар анаған таласып жатқанға
сайға түсіп кетіп, зырылдап отыр, жартақ жерде келе беріп. Барсам олар айтады, біреулердің дауысы шығып еді бәсе деп. Барып қараса, қыздың тек шашы қалған, басқа ештеңе жоқ. Жеп қойған талап. Бұл оқиға солай болған. Бұндай оқиға Қазақстанның әр жерінде де болған. Себебі ол кезде қасқыр мал жейтін мал жоқ. Содан адам оңай, адам жеуге түскен. Казахи пострадали от голода сразу после прихода большевиков к власти. Новые правители объявили политику военного коммунизма, отбирая скот и продовольствие на содержание Красной армии. А руководители Турцика, такие как Тоболин, прямо заявляли, что кочевники с точки зрения марксизма бесперспективны и обречены на вымирание. Поэтому, по мнению Тоболина, не стоит тратить средств на борьбу с голодом в казахской степи. Ильяс Жансыгуров. Каждый день умирают тысячи казахов, уменьшая численность ежечасно, страдая в греховных мучениях, обезумев, поедает от голода родное чадо. Большевики объявили об увеличении продразверстки в Казахстане и Сибири. Красные функционеры обязали крестьян в августе 1920-го, июне 1921 года вносить в казну чрезвычайный налог в размере 110 миллионов пудов, из которых 35 миллионов выпадало на долю северного Казахстана. Власти конфисковывали не только хлебные излишки, но и все продовольствие, которое было необходимо населению. До Оренбурга доходили страшные вести о массовом голоде. Рассказывали даже о фактах людоедства. Чтобы понять масштабы голода, приведем некоторые данные из итогов работы комиссии по борьбе с голодом. В 5 губерниях Казахской автономной республики 1 миллион 559 тысяч человек пострадал от голода. Понятно, что это не полные данные. В Казахстане число беспризорных детей достигло в декабре 1921 года 128 тысяч, 31 декабря 158 тысяч, а в январе 1922 года 333 тысячи, в марте 408 тысяч. Это только взятые на учет дети, а сколько было незафиксированных. Как в это время местные большевики пытались спасти голодающее казахское население? Работали не покладая рук, оповещали всех о катастрофе? Ведь так должны были спасать народ от голода. Ничего подобного не было. Члены революционного комитета в свои рабочие планы внесли следующие вопросы. Цитирую. Первое. Подготовку к 12-му съезду Всесоюзной коммунистической партии большевиков. Второе. Доставка продовольствия в те районы России, где начался голод, для чего отобрать излишки у местных национальных меньшинств. Здесь же можно вспомнить телеграмму Ленина рыбакам орала о том, что они должны снабжать рыбой голодные районы Поволжья. Третье. Борьба с теми казахскими националистами, которые организуют недовольство и протест местного населения действиями властей. Группа большевиков во главе с Мендешевым даже написали в Кремль: «Слухи о сильном голоде распространяют националисты. Они, якобы защищая интересы простых трудящихся, пытаются привлечь внимание бедноты к себе и своим проблемам, и поэтому противодействуют нам». Но через 4 месяца, а за это время погибли около 1 миллиона человек, в 1922 году тот же Мендешев уже писал Сталину: «Продовольственное положение у нас катастрофическое. Рабочие и служащие, находящиеся на государственном снабжении, не получают пайков за неимением у продорганов продуктов. Голод принимает ужасающие размеры. Некоторые селения ежедневно уже сотнями считают умерших от голода. Теперь уже не говорят об употреблении мяса кошек, собак, падалей и всяких суррогатов, а частенько говорят о случаях людоедства. Особенно остро положение кочевого киргизского населения, обитающего в степных районах. В результате всего этого киргизы в глухих аулах погибают целыми семьями. Наблюдаются случаи отказа от жены, продажи дочерей и так далее. С болью в сердце я должен сказать, что при таких условиях мы сумеем спасти очень незначительный процент голодающих». В это время усиленную работу по спасению голодающих проводили лидеры казахского народа: Букиханов, Байтурсунов, Садвакасов, Ауэзов, Дулатов, Аймаутов и другие. То, что голодающим казахам оказывали помощь в последнюю очередь, известно и из письма Мухтара Ауэзова. В комиссию по оказанию помощи голодающим не был включен ни один из казахских служащих. Они оказывали помощь лишь лицам европейской национальности.
международные организации помощи голодающим не добирались до казахской степи. Председатель социал-демократической организации рабочих Першин на заседании комиссии без обиняков заявил: местное население обречено на гибель. Продовольствие, поступившее из России, их все равно не спасет. Біз дейді жас кеңес мемлекеті осындай жағдайға душар болдық, сондықтан жаңа сіздерден көмек сұраймыз деп. И халықаралық ұйымдар көмекке келді. Қаншама жаңағы азық түлік дейді, анау кемемен де әкеп тасыған екен, сол темір жол бойымен жаңағы біздің Қазақстанның, анау батыс Қазақстанның жаңағы ашаршылыққа ұшыраған өлкелеріне әкелгенде, әрине шынын айту керек, бұл жасыратын нәрсе емес. Темір жол бойындағы, үлкен жолдар бойындағы орыс поселкелеріне жеткен көмек. Әлі анау түкпірде жатқан алыс қазақ ауылдарына ондай көмектің көбі жете қоймаған. В результате в казахской степи голодало 2 миллиона 300 тысяч человек. Около 1 миллиона человек погибли от голода. Крайне эмоционально описали зарубежные эксперты и историки голод 1921-22 годов. Историк Ричард Пайпс называет голод тех годов величайшим из человеческих бедствий в истории Европы. Американские официальные лица и дипломаты того времени писали о голоде следующие слова: «Миллионы людей, обреченные на смерть, ждали смерти, спокойно смотря ей в лицо». К концу 20-х годов большевики начали новую кампанию – тотальную ликвидацию кулачества и байства. К началу 1928 года они принимают решение о новых социально-экономических мероприятиях, направленных на ликвидацию патриархально-феодальных отношений и подрыв экономической базы байства и кулачества. Сталину и большевикам управлять десятками миллионов крестьян по всему Советскому Союзу было нелегко. Потому Иосиф Сталин решил отойти от мелкотоварного производства к красному походу в деревни. В настоящее время советский строй держится на двух разнородных основах – на объединенной социализированной промышленности и на индивидуальном мелкокрестьянском хозяйстве, имеющей в своей основе частную собственность на средства производства. Может ли держаться долго на этих разнородных основах советский строй? Нет, не может. Сталин. Бәріміз білеміз, 30 жылдың қарсаңында 40 миллионнан асатын мал болса, басын айтып отырмын. Ал енді 3 жылдан кейін 4 миллионнан сәл ғана асатын мал қалды Қазақстанда. Міне осы ет дайындау науқаны, оның ет дайындаудың, күштеп ет дайындаудың басты себебі болған индустриализация, яғни күшпен индустрияландыру. Ресейдің орталық өңірлерін Қазақстанды индустрияландырған жоқ ешкім. Ресейдің барлық ірі заводтар Ресейге салынды. Әлгі Смағұл Сәдуақасовтың кейіннен Голощекинге қарсы шығып жүргені сол 28 жылда. Қазақстан неге жөндеу мастерскойларын айналу керек? Қазақстанда неге ірі заводтар салынбайды? Деп айтам деп Голощекинге қарсы Смағұл Сәдуақасов қуғындалды ғой кезінде. Міне осындай ахуал қалыптасты. Осы мәселе ашаршылықтың ең басты себебі екенін ұмытпауымыз керек. К весне 1928 года Наркомземом и колхозцентром РСФСР был разработан первоначальный план вовлечения крестьянства в колхозы на 1928-32 годы. В Казахстане меньше чем за год численность колхозов увеличилась в 5 раз. Однако удельный вес колхозов в аграрном секторе составлял всего 1,8%. 15 августа 1928 года Казкрайком создал комиссию для руководства кампанией по коллективизации. Председателем комиссии стал руководитель ЦИК КАЗ АССР, известный своенравным характером и отсутствием какой-либо жалости к собственному народу Ельтай Ерназаров. Также в состав комиссии вошли второй секретарь Казкрайкома Ураз Исаев, председатель СНК КАЗ АССР Нурмаков, редактор газеты «Еңбекші Қазақ» Тоғжанов, нарком просвещения Джандосов. Работа всей комиссии контролировалась лично Голощекиным, известным палачом казахского народа. Через несколько лет после начала этой кампании об извращениях и перегибах во время конфискации байства и кулачества будут говорить много. А после того, как Голощекин будет снят с поста руководителя республики, это признают и его подпевалы, подхалимы. Но все это произойдет после того, как миллионы жизней сгинут
в результате разразившегося голода, который потряс всю страну. Голода, ранее неслыханного и невиданного. Голода, о котором власти запретят говорить десятилетиями. Советская власть лишь в 1987 году признает голод, через 56 лет после начала трагических событий. Сегодня казахов, предки которых не пострадали во время жуткого голода, мало в нашей степи. Здесь, в Центральном государственном архиве Республики Казахстан и в архиве президента Республики Казахстан хранятся тысячи и тысячи страниц документов, свидетельствующих о тех страшных годах. Мы изучили эти документы. Ликвидация кулака и бая как класса, как любили тогда говорить, шла ударными темпами. Вот, например, протокол частного совещания членов бюро Казахского краевого комитета от 17 января 1930 года. Присутствовали Голощекин, Курамысов, Исаев, Садвакасов, Воленберг, Альшанский, Жалнин, Бармбейм и другие высшие руководители большевиков в Казахстане. Они наметили следующие практические мероприятия. Трехмесячный срок ликвидировать находящиеся в разработке ОГПУ кулацкой контрреволюционной организации и группировки, включая сюда и баев, полуфеодалов, выселенных ранее по конфискации. Кулаки исключаются из всех видов кооперации без возврата паевых взносов и вкладов. Между тем, органами ОГПУ по республике социально опасными были признаны 82% байских хозяйств. 27 августа 1928 года СНК КАС АССР разработал инструкцию, определявшую социальную принадлежность крестьянства по классовому признаку. Согласно этому документу, выселению подвергаются баи, имеющие в переводе на крупный рогатый скот в кочевых районах свыше 400 голов, в полукочевых свыше 300 голов и в оседлых районах свыше 150 голов скота, которые являются социально опасными в силу кабального характера их отношений с окружающим населением. Но была еще одна загвоздка в этом указе. Она позволяла конфисковывать, отбирать имущество и высылать людей, даже если они не являлись баями. Она гласила: лица, имеющие количество скота в переводе на крупный, хотя и меньше указанной нормой, но признанные местной властью социально опасными в силу условий, указанных в литере А. Другими словами, местные большевики могли признать любого социально опасным и отобрать у него имущество с последующей высылкой в отдаленные районы. В воспоминаниях Черчилля есть такое место, он пишет о том, что когда они откровенно с ним беседовали, там Черчилль описывает, у них была такая встреча, Сталин сказал, что «Вы думаете, нам легко тогда было?» Это была еще война, Вторая мировая, когда Черчилль приехал в Москву. Говорит, вы думаете, нам это было легко тогда бороться вот с такой массой крестьянства? Мы тогда крестьян миллионов 10 убили. То есть он прекрасно понимал, никогда это публично не говорил. Это Черчилль уже зафиксировал, так сказать, в своих мемуарах. То есть он прекрасно понимал, что делал. Ему нужно было вот эту крестьянскую часть, лучшую часть уничтожить. И тогда это был бы тот крестьянин, который был ему нужен, молчаливый. А еще был Голощекин, который отправлял телеграммы из Москвы, видимо, посоветовавшись со своими старшими товарищами по массовым репрессиям, с разнарядками по высылкам. Представляем его телеграмму от 26 января 1930 года Курамысову. Подготовьте операцию в феврале-марте, 5-6 тысяч из клиентов ГПУ, концентрационный лагерь и расстрел. 10-15 тысяч хозяйств выселить с конфискацией имущества в наши отдаленные районы и 10 тысяч принять извне, причем 5 тысяч наших на выселение из Казахстана. Голощекин. Конечно, Казахстану с Голощекиным не повезло. Он был психопат, жесток по натуре, потом, значит, такой профессиональный революционер, так называемый, личный друг Свердлова, известного своим палачеством. И, собственно, по поручению Ленина и Свердлова Голощекин в 18 году организовал убийство царской семьи и подданных, и слуг там. Там и слуги погибли. Ведь это все в 18 году им было устроено в Екатеринбурге. Вот сейчас столетие со дня гибели царя, сейчас уже канонизированного как великомученик, новый великомученик, так сказать, он уже иконы с Николаем II, есть его семьей. Но это же все Голощекин организовал. Потом он был на других должностях, в том числе и в Средней Азии, и в России. И там тоже проявил себя как человек жестокий. 22 апреля 1929 года, подытоживая итоги пленума, в ходе которого победила сталинская концепция коллективизации, Красный вождь заявил: «Мы начинаем перевооружать сельское хозяйство. Для этого надо расширить строительство колхозов.
признать допустимость чрезвычайных мер, сломить сопротивление кулачества. Добровольно никто не шел особенно, не торопились, знаете. И был вот такой случай, даже известная легенда, но она действительно, это был случай, когда Сталин поехал в середине 20-х годов, сам поехал в Сибирь добывать хлеб, но он думал, если я командовал в Царицыне на фронте, если я тут, значит, так сказать, во главе партии, то уж мне-то, так сказать, все подчиняться. Но ему простые сибирские мужики, крестьяне, они ему сказали: а мы тебе хлеба не дадим. Кто ты такой, собственно? Значит, мы вот... А один ему так сказал мужик: а ты, парень, станцуй, может быть, я тебе хлеба и отсыплю. То есть у него еще было, так сказать, личные чувства какие-то. В те же январские дни 1930 года проходит заседание тройки при крайкоме под председательством того же Курамысова. Рассматривается вопрос переселения кулацких хозяйств внутри Казахстана. Постановили они следующее: признать необходимым провести выселение с расселения внутри Казахстана из районов сплошной коллективизации. Ориентировочно наметить к выселению из этих районов 20 тысяч кулацких хозяйств. То есть несколько десятков тысяч человек были расселены, и рассматривался вопрос об использовании их в качестве рабочей силы. Под коллективизацию попадали все. Не хочешь объединяться в колхозы и совхозы, значит ты бай, кулак, вредитель, социально опасный элемент, который должен быть выслан либо арестован. Голощёкин в это время призывал людей скорее сдавать хлеб государству. На заседании бюро крайкома от 26 июня 1929 года он говорил: наблюдается огромное напряжение с обеих сторон. Напряжение партийной организации к тому, чтобы заготовить хлеб во что бы то ни стало, и напряжение со стороны крестьян не давать хлеб. Позже, в годы массового голода, начали искать хлеб уже с оружием в руках. Вот что писал руководитель ОГПУ по Казахстану Каруцкий товарищу Голощёкину в 1932 году. При выяснении причин откачевки 300 казахов установлено, что уполномоченный Чингирлауского райисполкома, член коммунистической партии Михайловский Константин Яковлевич и Ежов Ефим Васильевич, прибыв 10 декабря в поселок Избек Карчиганакского сельсовета для проведения хлебозаготовок, производил повальные обыски у всего населения. Угрожали арестом и расстрелом, заставляли раздеваться догола как мужчин, так и женщин, старых и молодых, искали деньги и ценности, раскапывали и разваливали конюшни, печи в квартирах. У колхозников отбирали 10-20 фунтов хлеба, полученного им как зарплату за отработанные трудодни. Явившись к сторожу лесничества Карчемар, у которого, по сведениям Михайловского, имелся скрытый хлеб, в 10 часов вечера, когда сам лесник отсутствовал, Михайловский забрал бердану и объявил арест девочки 15 лет. Посадив ее в холодный хлев, раздетую и разутую, Михайловский допытывался в присутствии понятых, где хлеб. В это же время оставшийся в землянке Ежов убеждал мать девочки: «Сознайтесь, пока не поздно, или же ваша дочь будет расстреляна». Не добившись от девочки никаких показаний, Михайловский оставил ее на всю ночь в холодном хлеве в качестве арестованной, а сам, забрав ее брата 17 лет, вывел его на задний двор, раздел до нижнего белья и, взяв ружье на изготовку, заявил: «Скажи, где у вас зарыт хлеб, иначе сейчас же расстреляю». Не получив ответа и от мальчика, Михайловский посадил его в другой хлев, также раздетого. Время от времени, навещая мальчика и девочку, Михайловский каждому из них говорил: «Сказывай скорей, пока не поздно, а то так же погибнешь, как твоя сестра или брат». А заходя в землянку, говорил старухе: «Сказывай скорей, старая дура, а то ведь и тебя расстреляю, как расстрелял твоих детей». Однако скрытого хлеба Михайловский и Ежов ни у кого не нашли. Своих действий Михайловский и Ежов не отрицают, давая такие объяснения: «Нам дана такая установка нашим райкомом и райисполкомом. Нам сказали: действуйте кто как сумеет, но хлеб найдите». То есть, что произошло в Украине, что произошло в Казахстане? А произошло то, что была предпринята попытка модернизировать экономику. Основной упор сделали на крестьян, а теперь внимательно, и также на колонии, на эксплуатацию колоний. И вот такими колониями, которые эксплуатировали, это была и Средняя Азия, это был Казахстан. Жесточайшим унижением и притеснением подвергались казахи в ходе коллективизации и хлеба скотозаготовок.
Об этом свидетельствует спецдонесение руководителей ОГПУ. Начальник отдела кадров ОГПУ по Казахстану Авдаков 17 января 1932 года пишет: в июле месяце 1931 года под руководством начальника Четского РО ПП ОГПУ Сычева без следствия суда расстреляно 8 арестованных казахов. Кроме того, начиная с весны 1931 года в Четском районе была произведена целая серия самочинных расстрелов. Главными инициаторами указанных выше расстрелов, кроме сотрудников органов ОГПУ, являлись районные совпартработники, как, например, секретарь РК ВКП-Б Абжаленов Тойбек, зав. РО Госбанка Айдаров Зияда, судья Красной юрты Тайбеков Омар и другие. Все члены коммунистической партии. Таким образом, за этот период было расстреляно около 30-40 человек. В процессе расследования установлены элементы садизма при расстрелах. Расстреливали из дробовиков и малокалиберных винтовок, пили кровь арестованных и так далее. Описанные методы подавления воли народа большевиками применялись повсеместно. И судя по донесениям вышестоящие органы, руководители большевиков как в Казахстане, так и в Москве об этом хорошо знали. И не только ничего не сделали, чтобы остановить бесчинство нижестоящих работников, но наоборот их поощряли. Тогда и появился новый класс врагов – кулаки и баи. По всей стране трубили об антисоветском заговоре кулаков и баев. Вот отрывки из одного информационного письма, коих в те времена были тысячи. Цитирую. «Следует особо подчеркнуть, что одной из основных форм борьбы с мероприятиями партии и власти кулачество и байство используют террор против низовых советских партийных работников, уполномоченных и аульно-сельских активистов. Что имели в виду под террористическими актами советское руководство? Вновь обратимся к Голощекину. В ряде мест кулак оказывал не только пассивно-злобное сопротивление, но и активное наступление вплоть до террористических актов против наших уполномоченных. Мы имели случай в Новопокровке, где ряд кулаков поймали в темном углу одного уполномоченного и буквально танцевали на нем до тех пор, пока до полусмерти не искалечили. Я считаю совершенно правильным то мероприятие ЦК партии, которое дает возможность быстрой и решительной расправы с кулачеством, вплоть до расстрелов при выявлении такого рода фактов. Избить того, кто отбирает скот, а самого выселяет – террористический акт, по мнению большевиков. А как называется тогда массовая гибель населения – голодомор в результате бесчеловечной политики коллективизации. К февралю 1932 года в Казахстане 87% хозяйств колхозников и 52% хозяйств единоличников полностью лишились скота. Скот из-за отсутствия ухода и приспособленных помещений массово погибал. Бұлай болған. Малды сыпыра барып, сойып, етін Ресейге жіберіп жатыр. Пойыз тиеп. Жіберіп жатыр. Сондықтан біздің белсенділер бар, мына орыстар жылқы етін жемейді ғой, жылқыны қайтеміз деп. Жылқыны сай-сайға еріп пулеметпен әскер шақырып аттырып тастаңдар дейді. Өйткені мынадай қазақтың алдымен жаяу қалдыру керек деген саясат сөйледі. Қазақ сайгүлік ат мініп жүргенде сенің саясатыңа пысқырмайды, елемейді. Қазақты жаяу қалдырсаң барып басына мүсәпірлік түседі. Сонда ғана сөз тыңдайды. Сонымен алдымен Қазақстанның жер-жерінде, осы Жетісуда, Алтайда, Алтай жақта, мына жақта, арқа жақта жылқыны қыру науқаны басталған. Бұл індет тарайды ғой, ана-мына дегендер айтқан, кірәсін шашып өртеңдер. Жестоко наказывались и те, кто пытался спастись от так называемого перегибов откачевкой в другие районы страны, а также в Китай. Голощекин в шифрованной телеграмме дает указания. Вот документ, свидетельствующий о напряженном положении в аулах. Докладная записка. Совершенно секретно. Ответ секретарю КАС крайкома ВКПБ Голощекину. О предварительных итогах изъятия Байско-Кулацкой верхушки в погранрайонах бывшего Алматинского округа на 15 ноября 1930 года. В районах бывшего Алматинского округа – Алакольском, Барибаевском, Бьянаксусском, Сарканском, Андреевском, Малайсарийском, Октябрьском, Каркаринском и Инбекш-Казахском к осени 1930 года сложилась исключительно неблагополучная, крайне напряженная политобстановка, характеризуемая в первую очередь наличием широко развернувшихся массовых откачевок населения в кит-пределы, причем основной контингент откачевщиков составлял бедняцко-середняцкий слой населения.
Отсутствие необходимой политической работы в массах, а также допущенные весной 1930 года в связи с коллективизацией и хлебозаготовками массовые перегибы в отношении бедноты и середняков способствовали проявлениям открытых массовых бандвыступлений и подготовке массовых восстаний против советской власти. По делу арестовано 25 активных руководителей и участников банд-организаций, из которых 20 баев, 4 середняка и 1 бедняк. Бір ғана мысал 1931 жылдың соңында 32 жылдың басында Сталинград өлкесіне босқын болып барған адамдардың ішінен 12 мыңнан астам қаза болған екен. Ресми директ мен өзім Мәскеудегі мемлекеттік архивтің жаңағы нелерінен көрдім соны. Еще одна справка о переселении кулачества в пределы Китая. Справка о переселении кулачества в пределы Китая. Алматинский округ. В местности Ахдала в конце марта скопилось до 300 бежавших кулаков и баев, имеющих тенденцию переправиться через границу в пределы Китая. В станице Лепсинской под влиянием агитации кулака Отрядного, бывшего белогвардейца, о том, что в Китае беженцев принимают хорошо, а здесь житья нет, собирается группа кулаков для перехода в Китай. В Зайсанском районе в конце февраля арестовано 61 человек кулаков, намеревавшихся откочевать в Китай вместе с баями этого района. Не от хорошей жизни сотни тысяч людей по всей стране откачевывали из родных мест. Советская власть никаким образом не давала уезжать казахам в другие районы и страны. Она использовала спецчасти, регулярные войска для того, чтобы остановить откачевки. Большевики считали откачевников предателями, контрреволюционными силами. А то, что в степи начинался голод, им до этого дела не было. Лишь бы выполнить директивы и указания. Жизни миллионов людей их не волновало. Между тем, большевики все больше и больше изощрялись в методах конфискации так называемых баев и кулаков. Докладная записка. Всего в эту ночь по Сарканскому району было взято свыше 200 человек явно кулацких и бандитских элементов, как местных, так и приезжих. Оформление этих дел потребовало еще 2 недели. За это время дополнительно выявлено еще 90 человек. В результате очистки в районе репрессировано около 3% явно кулацких и бандитских дворов. Характер репрессий – арест и высылка главы семьи и конфискация имущества до трудовой нормы и выше. 10 ноября 1930 года. Ударными темпами по всей стране шла конфискация. Под молот большевистской карательной машины попадали сотни тысяч людей. О бегстве большого количества людей рассказывали многие источники. 27 апреля 1931 года из Узбекской ССР отправляется справка в Казахстан с грифом «Совершенно секретно». Там пишут: в последние месяцы фиксируется значительный приток казахских переселенцев на территорию районов бывшего Ташкентского округа из смежных местностей Казахстана. По данным ГПУ Узбекистана, переселение казахов носит не только индивидуальный характер, когда переселяются одиночки, но отмечаются случаи групповых переселений. Сонда басқару оңай болсын дейді. Ал енді сол орталық Қазақстандағы Қарағанды қаласы 31 жылы 13 мың халқы бар. Қала статутын 31 жылы алды. 13 мың халқы бар. 2 жылдан кейін Қарағандының халқының саны 147 мыңға дейін жеткен. Сондағы жаңа Қарағандыға әкелген жұмыс күші негізінен Украина, Белоруссия, Донбасстан әкелінген. Кулак деп жер аударылғандар да әкелген, басқа күштер де әкелген. Ал енді қасындағы адамдар аштан қырылып атқан ауылдардан жаңа Қарағандыға келгендер шамалы. Өткендері аман есен өтіп әйтеуір Қарағандының шахталарына әр жерде қара жұмысқа жалданып аман қалды. Ал енді көпшілігін сол кездегі қаланың басшысы, қалалық комитеттің, атқару комитетінің басшысы Иванов деген қалаға 4 жағынан 30 километр жерден тосқауыл қойылып, қарулы тосқауыл қойып, жаңағы келген босқындарды жібермей қойған. Сол сияқты Балқашқа да сөйткен жаңағы. Біз енді қабылдай алмаймыз, бізге сыймайды деп аштан. Сондықтан жаңағы Қарқаралы округіндегі 7-8 ауданнан 1927 жылы 1 қаңтарда 154 мың адам болса, 1934 жылы 1 қаңтарда солардың 15 мың адам қалған. Справка о переселении казахов на территорию Туркменского ССР. Совершенно секретно. Первые группы переселенцев-казахов появились на территории ТССР в средних числах марта месяца. Первая группа, появившаяся в песках Казанджикского района, исчислялась цифрой до 600 хозяйств. Баи открыто заявляли, что они ведут население в Туркменистан, ибо здесь больше хлеба, больше возможностей получать работу и нет такого нажима на баев, как в Казахстане. За первой группой появились следующие, и примерно к первым числам
апреля месяце в районе Красноводск, Казанжик насчитывалось 3500-4 тысячи хозяйств казахов. Одновременно с этим в районе Кунграда в дельте реки Амударьи также появилось до 2000 вновь прибывших хозяйств казахов. Настроение широких масс казахов было мирным, и вооруженных групп на территории ТССР к тому времени не отмечалось. Адамдарды жинап, мына жерге үй саласыңдар, жұмшар боласыңдар деп, ана жинап алып келіп өткенде, ол кезде менің үкіметтің беріп атқан я ақшасы жоқ, я құрылыс материалы жоқ, барлығын жаңағы өздеріне етіп, сол енді 31-32 жылдарға шейін қиын адамдарға қайтыс болған. Народ, уставший от творимых большевиками бесчинств в казахской степи, поднял восстание. У казахов даже была своя армия, называлась она Сары-Боз. Они выступили против коллективизации, пытались предотвратить трагедию. Одним из 15 крупнейших восстаний в Казахстане, о котором в декабре 1931 года в письме Сталину указывал Голощёкин, было Сарканское выступление против советской власти. 27 марта 1930 года группа восставших захватила Аксуйский район. Во главе народных сил стоял Егеубек Жамбаев, бывший начальник уезда. Он командовал 2 отрядами. Один из них возглавлял Қалдыбай Қылыев, в архивах ОГПУ он значится как Бай. Второй был под руководством Гали Сатырбаева. Разъяренные большевистским беспределом, они захватили в плен всех советских руководителей района. Самые ярые сторонники большевиков, секретарь партийного комитета Ибрагимов и председатель колхоза Тарасов, были убиты во время боев. Все это происходило здесь. Сегодня нет никаких следов от этих массовых народных выступлений. Ни музеев, ни памятников. Но именно в этих местах ровно 88 лет назад народ с оружием в руках выступил против массовой принудительной коллективизации. Центром народного восстания был выбран район Ахсу. После того, как о восстании стало известно советским властям, они незамедлительно отправили вооруженную группу на подавление очага сопротивления. Отряд из 25 человек по линии ОГПУ направились в Ахсу. По дороге завязалась стрельба. Поняв, что восставших сил намного больше, карательный отряд ретировался. Однако в этих боях восставшие джигиты понесли тяжелые потери. Это было связано не только с недостатком оружия и боеприпасов, но и стремлением восставших пролить как можно меньше крови, тем самым оставив открытой возможности для переговоров. Через несколько дней они пытались решить вопрос дипломатическим путем. Отправили в Сарканд 2 эмиссаров. Они предложили местным советам сдать все имеющееся у них оружие и передать власть в руки восставшего народа. Но в это время подоспели значительные силы Красной армии, вооруженные пулеметами и тяжелым вооружением. В прямых столкновениях были убиты 15 человек, а 76 были взяты в плен. После разгрома одного отряда большевики прямиком направились в Ахсу. Там, застигнутые врасплох народные силы, были перебиты превосходящими силами Красной армии. 1929-31 жылғы көтерілістер бар ғой, соларды жазалады ғой. Мысалы, Созақта 400 адам өлді. Созақ көтерілісінде 400 адамды қырып салды, жазалаушылар. Ал мынау Ырғыз көтерілісінде, Қарақұм көтерілістерінде 2000-дай адам қырылды. Ал енді Қазақстанның даласында Тачанкаға пулемет орнатып алып, мынау аэропландарды жіберіп, мынау Жетісуда көтерілістерді, Сарқанд көтерілісін аэропланмен басты. В целом, против казахского народного восстания большевики отправили особую группировку. Иначе подавить столь большое сопротивление было бы невозможно. Революционному военному совету Приволжского военного округа доклад совершенно секретно, июнь 1930 года, о боевых действиях особой оперативной группы в Казахстане в марте, апреле и мае 1930 года. На почве извращения политики партии в вопросах национальной политики, коллективизации, заготовительных кампаний, религии и ряда других,
В Казахской автономной ССР еще осенью 1929 года имели место случаи массового движения и недовольства. Бакаринское и Сузакское восстания, ликвидированные исключительно применением войск, являлись грозным показателем состояния казахского аула. Все движения, несомненно, имело единый организующий центр, руководивший движением. Центр движения, очевидно, возглавлялся духовными лицами. Из недовольных стала формироваться национальная армия «Сарабоз». Массовое движение охватило следующие районы Казахской АСР. Алматинский округ, где одна банда в числе 5000 окружила город Капал, и вторая в невыясненных силах разгромили районный центр Балхашского района. Семипалатинский округ, где оперируют небольшие бандитские шайки. Сырдарьинский округ, зимой 1929 года восстание в Сузакском районе. Каракалпакская автономная область, группировка ряд мелких банд и шаек в северной части области, в Песках Кызылкум. Кызылординский округ, в южной части банда Ахмурзы 700 сарбозов. В центре округа банда Джумагали Мулы. В северной и северо-восточных частях банды Лаубаева, Кабланова и других. Всего 10 тысяч сарбазов. Актюбинский округ, банда Айжаркен и хана Мукантая Саматова 1300 сарбозов. Осаждала Иргиз и заняла тракт Турга-Иргиз, порвав провода. Таким образом, из 12 округов и одной области бандитско-повстанческим движением были охвачены 7 округов и одна область. В Казахстане выступления МУЛ были представлены реальными силами, сарбозом, то есть национальной армией, имевшей в своем составе по всему Казахстану 25 тысяч по минимальному счету, имевшей некоторое вооружение, хотя и сравнительно слабым. Главная сила Сарабоза в составе 10 тысяч бойцов общей группы занимала Пески Каракум, имея ряд отрядов к северу и югу от Каракума. Меньшая, но достаточно многочисленная группа была в Алма-Атинском округе. Народное выступление в Семиречье вспыхнуло очень быстро. Уже 1 апреля к выступлению против советской власти примкнуло население района, а ныне это село Кызлагаш. Здесь, на берегу озера Кызлагаш, плотно располагались многочисленные казахские аулы. В Кызлагашском восстании активно участвовали 3 хозяйственных аула и 14 аульных советов, расположенных в местностях Капал, Кундуктай и Арал. Крупнейшее в Семиречье восстание возглавили авторитетные в этих краях батыры. В рядах восставших было около 500 джигитов. Через несколько дней их количество достигнет 700 человек. Кызлагашское восстание было настолько крупным и представляло такую угрозу, что большевики привлекли авиацию на подавление народных сил. А знаете, кто участвовал в войне против восставшего народа? Илья Мазурук, будущий герой Советского Союза, участвовавший в качестве командира самолета при высадке первой дрейфующей научной станции «Северный полюс-1». За этот подвиг Мазуруку в 1937 году было присвоено звание Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина. А в годы Кызлагашского восстания Мазурук участвовал в безжалостном подавлении народного выступления. Отряд летчиков под командованием тогда еще молодого Мазурука забрасывали гранатами восставших в Кызлагаше плохо вооруженных джигитов. Отряд из 60 человек из числа восставших скрывались вон в тех горах. Другая группа из 100 человек удалились на расстояние 8-9 километров и также вели партизанскую войну в ущельях. В итоге, применяя тяжелые вооружения и регулярные войска, сопротивление было жестоко подавлено. Недовольные были убиты, а те, кто выжил и не собирался мириться с советской властью, еще некоторое время боролись против большевиков. Народные восстания не ограничились Алматинской областью. Люди поднимались во всех уголках страны. Известны Адайское, Иргизское восстание, народные волнения Ахмурза и Ишана, каракумские, созакские выступления. Крупнейшими выступлениями против советской власти были восстания в Чингистауском, ныне Абайский район ВКО, Абралинском и Шубартауском районах. Наша съемочная группа побывала в этих местах. Мы проехали несколько тысяч километров, чтобы своими глазами увидеть и показать вам местности, где народ выступал против советской власти. В феврале 1931 года здесь, в Чингистауском и Абралинском районах, начались массовые народные волнения против политики советской власти. Чем умирать от голода, лучше погибнем в борьбе. Так решили местные джигиты и поднялись на восстание. У восставших не было оружия, боеприпасов. Практически это были мирные, но отчаявшиеся люди, пытавшиеся остановить большевистское безобразие. С требованиями справедливости они двинулись в сторону районного центра.
Там их встретили пулеметчики, которые начали безостановочно стрелять в народ. Из 200 безоружных людей почти никто не выжил. Озеро Караул обогрелось кровью восставших. Их тела были выброшены в эти воды. В архивах ОГПУ сохранились материалы касательно Абралинского народного выступления. Согласно этим документам, лидер движения Кемпірбаев выступил с такими словами: «Перед нами стоит очень трудная, но святая задача – остановить грабителей Советского Союза во главе со Сталиным». Сам Кемпірбаев не был баем. У него были лишь 3 лошади, 2 коровы, 12 коз и 1 юрта. Но советская власть оставила его семью без ничего, потому он был вынужден поднять народ на восстание. Для подавления восстания прибыла конная дивизия Семипалатинска под руководством оперативника ОГПУ Чупина. Из Каркарлинска прибыл другой отряд карателей под командованием Иерусалимова. Они с особой жестокостью подавили народное восстание в районе. После кровавого подавления Чингистауского восстания было арестовано 189 человек. 15 марта 1931 года 47 человек были приговорены к расстрелу. 105 человек были отправлены в исправительные лагеря. Лидеры народного восстания Саньякас, Кыдыш, Карабала, Ташмухамбет и Алатай были расстреляны без суда и следствия сразу же после задержания. Их тела были брошены в этот колодец местного, тогда еще НКВД. Сейчас останки народных батыров похоронены на этом месте. В центре Абайского района в Карауле поставлен вот такой памятник колодцу, куда были брошены тела 5 лидеров движения. Их потомки оставили пожелания. Они мечтают, чтобы в Абайском районе была открыта площадь памяти погибших во время большевистского подавления народного восстания. Но казахский народ хорошо помнит другую трагедию – чудовищную историю убийства великого казахского философа и поэта Шакарима Кудайбердиулы. Здесь 2 октября 1931 года был убит великий казахский поэт и философ Шакарим Кудайбердиулы. Абзал Карасартов, начальник районной милиции, прочесывал эти местности вместе со своим отрядом. Увидев почтенного Шакарима, он отдал приказ стрелять в него. Вооруженные до зубов карательные отряды несколькими выстрелами убили Шакарыма Кудайбердиулы, хотя прекрасно понимали, что казахский поэт не имеет никакого отношения к народному восстанию. Тело Шакарима бросили в этот колодец. Его тело находилось на дне этого колодца 30 лет. И лишь в 1961 году его сын Ахат смог похоронить останки поэта рядом с великим Абаем. С 1929 по 1933 годы тройкой ОГПУ в Казахстане, по некоторым данным, рассмотрено 9805 дел и принято решение в отношении 22 933 лиц. К расстрелу приговорили более 3000 лиц. В концлагеря отправили более 13 тысяч человек. А в ходе заготовительных кампаний, согласно архивным данным, к административно-уголовной ответственности привлечено 56 тысяч жителей. Из них 34 тысячи осуждены. Расстреляны более 200 человек. Но это не остановило людей. В разных частях страны поднимались восстания. В период с 1929 по 1931 годы в Казахстане имело место 372 восстания, в котором участвовало 80 тысяч человек. Уже в 1932 году казахскую степь поразил голод. Высшие руководители края замалчивали этот факт. Никто не хотел признавать смертельную ошибочность проводимой большевиками политики. Но из регионов начали поступать вести об ужасающих картинах голода. Спецсообщение совершенно секретное о положении откачевщиков в Караганде по состоянию на 2 января 1933 года. Наплыв откачевщиков в Караганде продолжает увеличиваться, создавая угрожающее положение. На 23 декабря 1932 года количество вновь прибывших откачевщиков увеличилось почти в 2 раза, причем наплыв продолжается безостановочно. Из-за отсутствия жилых помещений
Откачевщики располагаются вокруг Караганды в юртах, землянках и просто под открытым небом. Отсутствие жилпомещения и наступившие морозы и бураны обусловили массовые случаи замерзания откачевщиков. С 1 по 10 декабря на территории Караганды подобрано 57 трупов замерзших откачевщиков, из них 52 взрослых и 5 детей. За последнее время резко увеличивается число беспризорных детей. Брошенные откачевщиками дети подбираются на улицах ежедневно по 35-40 человек. Зам ОГПУ Касыр Володько. Мен бір ай отырдым. Сонда ресми Қырғызстанға барып тіркелген адамдардың саны 125 мың екен. Ал енді тіркелмеген ана құжаттарда айтылады, көктемде қар кеткенде Қордай асуында өлген қазақтардың денесі шыпырлап жататын деп. Руководству большевиков отправляли письма и простые люди, видевшие своими глазами ужасы голода. В 1930-х годах по этой дороге, ведущей в Сарканд, шли голодные люди. Они потеряли своих родных, близких, дома, скот, оставили свои родные аулы и шли, куда глаза глядят. Для многих из них этот путь стал самой настоящей дорогой смерти. Товарищу Калинину от гражданки станицы Сарканд Лепсинского района Дворниковой Милане. Обращаюсь к вам с покорнейшей просьбой объяснить мне, как женщине, на следующие вопросы. Хлебная заготовка прошла очень трудно, по-моему, даже невыносимой. Как пример, в мусульманском казахском колхозе «Тарас» весь хлеб до зерна взят. Хлеб, то есть посевы, все обобществлены. Еще накладывают на каждого по 10, 15 и до 20 пудов. Где же он может взять, работая сам все лето в колхозе? И вот в настоящее время вся эта голодная масса двинется по дорогам пешком с малыми детишками, ища себе пропитание, падая по дороге как мухи. И от этого могут быть всякие грабежи, убийства. И уже в настоящее время эти случаи есть. На станции Аягу зарезали женщину за 1,5 булки хлеба. Нищих, просящих милостыню. Каждый день десятками, но давать-то нечего, так как в колхозах тоже и у рабочего никак излишков хлеба нет. В колхозах паёк выдается по трудодням, которым еле питаются работающие, а члены семьи совершенно не удовлетворяются. В Саркандском же районе в совхозах выдают паёк очень маленький, так что в течение месяца 10 дней не хватает. Хлеб выдают очень плохой, и в разгар полевых работ выдавали рабочему 800 грамм, членам семьи 400 грамм, и продуктов других очень скудно. Мы находимся в городе Павлодар. В годы Зулмата эти улицы были наполнены больными, нищими и голодными людьми. Об этом свидетельствует письмо политических ссыльных, находящихся на тот момент в Павлодаре, отправленное в Президиум Центрального исполнительного комитета Советского Союза. В Президиум Центрального исполнительного комитета СССР политических ссыльных в городе Павлодаре Казахской ССР Йогансена, Подбельского, Селиховой, Семенин, Ткаченко, Флегонтова по вопросу о голоде, постигшем население бывшего Павлодарского округа Казахской ССР. В течение примерно 1,5 месяцев в Павлодар стекаются из районов голодные, опухшие и одетые в лохмотья люди, преимущественно казахи. Город наводнен ими. Развелось невероятное нищенство. Ходят голодные всех возрастов, молодые, старики, дети. Свалочные места усеяны голодными людьми, выбирающими и поедающими отбросы. Лечебные учреждения наводняются умирающими от голода. Голод вызвал эпидемии. По городу ежедневно встречаются десятками покинутые, замерзшие, истощенные, опухшие от голода дети всех возрастов. Отдельные граждане подбирают таких детей и направляют, естественно, в милицию, но последняя не принимает их, попросту выгоняя обратно на улицу. Наконец, для детей был предоставлен бесхозяйственный дом, куда они были свезены. Не распространяясь подробно об умирающих и о трупах, найденных во дворе перед домом, в сенях и в самом доме, скажем в общих чертах, что дети, помещенные в этом приюте, получают лишь раз в день небольшое количество каши или супа с крошечным кусочком хлеба, валяются на полу и на печке в грязи и вони, в абсолютной темноте, ходят под себя, плачут, а некоторые уже не в силах плакать, только стонут или хрипят. Дети продолжают беспрерывно умирать, и трупы по-прежнему подолгу не убираются. Приют этот, вернее, должен быть назван моргом. Бедствие развивается. Из районов голод гонит в Павлодар все новых и новых голодающих. Обессиленные люди тянутся по всем дорогам и гибнут в пути. По рассказам голодающих, собирающих по домам кусочки, одни аулы и поселки совершенно уже опустели. В других вместо сотен дворов остались лишь единицы и в лучшем случае десятки. В Павлодарском районе осталось меньше половины того населения, которое насчитывалось еще летом 1931 года. Поедаются собаки, кошки и всевозможная падаль.
Население опухает от голода и вымирает. Смертность настолько велика, а оставшиеся в живых настолько ослабли от голода, что не в силах хоронить мертвецов. Трупы остаются неприбранными. Город Павлодар, 1 февраля 1932 года. Поэтому, как бы понимаете, нет и конкретных документов, подписанных Гитлером, о том, что Голокост нужно организовать, евреев нужно убить. Нету таких документов. Вот точно так же нету конкретных документов, которые вам покажут, что Сталин подписал бумажку, что украинцев за нелояльность нужно убить. Но логика событий, эта ситуация, фактически голод этот был рукотворный. От голода страдало и население колхоза имени Сталина. Отправление колхоза имени Сталина Иртышского района. Если к концу уборки хлеба 1931 года в составе сталинского колхоза числилось 500 хозяйств, то сейчас осталось только 180 хозяйств. Население умирает от голода. Всего, по нашим подсчетам, погибли от голода 300 человек, из которых 173 – члены сталинского колхоза. Председатель колхоза Галиев. В некоторых районах Казахстана голод начался еще раньше, в 1930 году. Справка о продовольственных затруднениях в Табынском районе и Сейтеновском районах. Инструктор Касцик товарищ Сагандыков, командированный крайкомом в Табынский район на трехмесячную работу, пишет: «В Табынском районе нет хлеба. До сих пор население питалось исключительно молоком. В связи с наступлением осеннего периода и молоко приходит к концу, ввиду чего 75% населения, в особенности бедняцкая ее часть, уже охвачены голодом, едят траву от шонкай». Поступали письма о катастрофе со всех концов страны. Вот еще одно письмо от гражданина аулсовета Максима Горьковского района Дюсембиновой Нургалии на имя Калинина от 10 февраля 1932 года. Все население, проживающее в Казахстане, умирает от голода. В некоторых местах наблюдается гибель целыми аулами. Например, аулсоветов номер 9, 10, 11 и Павлодарского и Иртышского районов, а также в других районах Казахстана. Служащие, работающие в местных организациях, местный актив председателей и членов аулсоветов, секретари партийных ячеек и кандидатских групп, а также работники районных организаций занимаются грабежом чужого имущества. Если только увидят у какого-либо гражданина или колхозника кусок хлеба, фунт муки и кусок мяса, то отберут и сами используют, как будто бы сдано государству. Но несмотря на эти ужасающие факты, признаки скорой катастрофы, Сталин и Молотов в 1932 году писали руководству Казахстана: из всех республик и областей СССР Казахстан и Средняя Волга являются единственными районами, где заготовки хлеба все время падают от пятидневки к пятидневке. А в это время большевики морили людей голодом. Приведем еще одно письмо уполномоченного лица, товарища Джандосова, который своими глазами видел все ужасы голода. Положение самого Чуйского района тяжелое. Товарищ Имбаев сообщает о случаях людоедства в Гуляевском районе. Среди населения распространена смертность на почве истощения. В самом Новотроицком бывали случаи, когда за день подбирали по 10-12 трупов. Насколько серьезно положение дел с продовольственными затруднениями на участках Учарал и Пайкадам Таласского района, видно из того, что по Учаралской дороге на Аулиата между 5 по 10 января подобрали 24 трупа. Перехожу к положению в городе Аулиата. Смертность большая. В морозные дни 5 и 6 января умерло 84 человека. Среди них 20 с лишним детей замерзли в печках Чайхан на базаре. Не меньше людей погибло в последних числах декабря. После этого смертность от истощения приняла массовый характер. Ежедневно собирают по десятке трупов. Есть случаи бросания детей в воду их родителями. В здании огромной мечети табором расположились откачевщики. Печей нет, стекол нет, грязи больше, чем в любом месте, отведенном под отбросы. Среди живых людей валяются трупы. Целые семьи лежат кучей, лишенные возможности двигаться. 10 января оттуда вынесли 6 трупов, 11 января 5. Рядом в маленькой сокле собраны около 50 детей. Они сидят, так как негде лечь. Сидят полураздетые и воют. Пища исключительно атала. На 8 ведер воды насыпают ведро муки, подогревают и раздают. Распорядитель русский, видимо из шпаны, наводит порядок дубиной. 17 января 1932 года. Аулиата. Сводка из Жано-Аркинского района Карагандинской области.
Особенно в аулах было распространено людоедство. Люди выкапывали из могил тех людей, которые умирали от оспы, с расчетом, что они имеют больше жировых веществ, чем люди, умершие от голода. По сведению органов ОГПУ, умерших от голода насчитывается по району 3612 человек. Ужасную картину голода можно было видеть в самом районном центре. Люди мертвыми лежали на улице, во дворе, на крышах домов, в сенях, в базах и даже в домах, где оставшиеся еще живые люди спали совместно с мертвецами. Красноармейцы, призванные из Казахстана, также получили письма от родных и друзей об ужасах массового голода. Узнав о ситуации в родных аулах и деревнях, они начали жаловаться на ситуацию Верховному командованию, который обратился к руководству республики. В частях дивизии большой процент красноармейского состава, призванных из районов Казахской республики, с начала зимы и особенно за последнее время на имя красноармейцев, особенно из Шаманайхинского района, стало поступать много писем с жалобами на плохую жизнь, на голод и на плохую помощь семьям красноармейцев. Письмо красноармейцу Колесникову: «Если жалко тебе твоих родителей, то давай скорее помощь, а то мы пропадем из-за голода. Хлеба нет, картошки не дают». Письмо Исаеву от сестры: «Сидим голодные, не сегодня, завтра помрем». Письмо из Шаманайхи: «Сидим голодные. Дали 2 килограмма муки и сказали, чтобы хватило на неделю, но мы не едим, а только глядим». Позже за такие письма и обеспокоенность красноармейцев за свои семьи военное руководство объявило их контрреволюционными элементами. Впрочем, преследовали не только красноармейцев, но и видных представителей интеллигенции и партийных работников за проявление обеспокоенности по ситуации с голодающим населением. В июле 1932 года Мусрепов, Гатаулин, Давлеткалиев, Алтынбеков и Куванышев написали ставшее затем известным как «Письмо пятерых» обращение к Голощекину. В нем они сказали: «Казахстан сегодня – это 40 миллионов голов скота с товарной продукцией в 165 миллионов рублей», говорили вы, товарищ Голощекин, в 1930 году. Но сейчас, через 2 года после вашего заявления, в области животноводства Казахстан имеет общеизвестное катастрофическое сокращение поголовья скота. Осталась 1/8 часть поголовья 1930 года. Наконец, этим же объясняется тот факт, что в Казахстане имеет место голод в целом ряде районов. Но даже такого рода письма с изложением тяжелейшей ситуации в стране в мягкой форме встретила отпор Голощекина и большевиков. Они жестко надавили на авторов письма, обвинив в том, что их действиями руководят враги социалистической системы. Новый руководитель страны Мирзоян был вынужден обратиться за помощью к Лазарю Кагановичу. Мирзоян, конечно, снизил данные о количестве смертей от голода, но тем не менее впервые от имени высшего руководства Казахстана признал случаи массовой гибели населения. «Я уезжал из Москвы, будучи уверенным в том, что обстановка в Казахстане тяжелая, но то, что я видел здесь, превзошли все мои ожидания. Отпущенный районом продовольственный хлеб для нуждающихся лежал, а кое-где и сейчас лежит в районных центрах или на железнодорожных пунктах. А районные руководители не продвигают этот хлеб в аулы, на места для голодающих, не организуют своевременной помощи казахскому населению. На пути и даже в городах милиция почти каждый день подбирает трупы умерших от голода. Расхищение и воровство хлеба со стороны так называемого аульного актива районных должностных лиц приняло буквально чудовищные размеры». Далее он обратился уже лично к Сталину и Молотову, рассказывая все ужасы голода в Казахстане. «По всем областям находятся в состоянии откачевок, то есть снялись со своих мест и двинулись в другие районы, районные центры, железнодорожные пункты свыше 90 тысяч хозяйств, с общим количеством около 300 тысяч душ. Трудность положения не только в наличии 90 тысяч откачевников, но и в том, что не менее 100 тысяч казахских хозяйств на местах фактически голодает, нуждается в срочной помощи. В связи с откачевками значительные размеры приняла беспризорность. Большинство хозяйств, находящихся в состоянии откачевок, бросает своих детей на станциях, городах и райцентрах. На сегодня подобрано и наспех устроено в детские дома 57 тысяч беспризорных детей. Явление заболеваемости и смертности среди детского населения очень высокое». Голод в Казахстане можно было остановить еще в 30-м году. Потому что в переписке 2-го секретаря ЦК КПБУ Хатаевича с руководством упоминается цифра: более 100 тысяч казахов уже в 30-м году покинули территорию
не по доброй воле. Можно было Шабалдаеву и другим отреагировать. Или Голощекину, или просто Сталину, или Молотову, или руководству страны. Но почему-то не оказали помощь. И когда мои оппоненты говорят, а вы найдите приказ Сталина об уничтожении украинцев, об уничтожении казахов, ну это смешно. Потому что в постановлениях ЦК ВКПБ, в шифротелеграммах Сталина Молотову и Кагановичу, они опубликованы, я их видел еще в личном фонде Сталина в Москве, достаточно доказательств личного соучастия. В то же время органы ОГПУ констатируют проявление великорусского шовинизма и убийство казахов за попытку украсть что-либо съестное у русских. В селе Корниловка сын кулака Величко выстрелом из ружья убил казаха, захваченного в своем огороде. Там же 3 гражданами убит казах Токантаев, собиравший на мельнице мучную пыль. В село Высоком 15 июля единоличницей Добродеевой на улице убит лопатой казах Пайшаев, подозреваемый в краже картофеля. В селе Кузьминка 18 июня группой русских женщин во дворе одного казахского дома убиты 2 казаха, подозреваемые в краже мяса. Курдайский район. В селе Чернореченском в течение июня месяца отмечено 7 террористических актов русских над казахами. В 3 случаях убито 7 казахов. Таких случаев было немало. А ведь всего 3 года назад Казахстан был одним из самых богатых республик в составе СССР. Тогда члены комиссии, посетившие Казахстан, писали: в составе СССР Казахстан является наиболее сельскохозяйственной страной. Удельный вес сельского хозяйства составляет по валовой продукции и по основному фонду около 90% всего народного хозяйства республики. Основными отраслями сельского хозяйства являются скотоводство. Лошадей 3 миллиона 900 тысяч голов, крупнорогатого скота 8 миллионов 400 тысяч голов, верблюдов 1 миллион 235 тысяч голов, овец и коз 27 миллионов 500 тысяч голов. Вместо животноводческого изобилия в 1933 году в Казахстане остались миллионы трупов, убитые великой казахской трагедией Зулмат. Украина признала массовый голод 30-х годов голодомором, геноцидом украинского народа. В 70-х годах страшная картина массовой гибели населения развернулась в Камбодже. Тогда она называлась Кампучией. Пол Пот за 4 года уничтожил почти 3 миллиона человек. Камбоджийцы сегодня эти события называют геноцидом. Какую оценку мы должны дать массовому убийству казахов? Были ли эти трагические события геноцидом казахов? В 2010 году Парламентская ассамблея Совета Европы принимает резолюцию в дань памяти жертв Большого голода в бывшем СССР. В нем упоминаются жуткие события массового голода в Казахстане. Миллионы ни в чем не повинных людей в Белоруссии, Казахстане, Молдавии, России и Украине, входящих в состав Советского Союза, лишились жизни в результате массового голода, вызванного жестокими преднамеренными действиями и политикой советского режима. В Казахстане счет жертв массового голода также шел на миллионы. Причем предполагается, что число погибших по отношению ко всему населению было наиболее высоким среди народов бывшего СССР. Казахов, которые всегда были кочевниками-скотоводами, заставили вести оседлый образ жизни и лишили скота. Большой голод вошел в историю как величайшая трагедия казахского народа. Между тем, Украина в 2006 году указом президента Виктора Ющенко признала массовый голод 30-х годов прошлого столетия геноцидом против украинского народа. В законе Украины о Голодоморе говорится: статья 1. Голодомор 1932-33 годов в Украине является геноцидом украинского народа. Статья 2. Публичное отрицание Голодомора 1932-33 годов в Украине признается надругательством над памятью миллионов жертв Голодомора, унижением достоинства украинского народа и является противоправным. 4 года спустя, в январе 2010 года, Апелляционный суд Киева по инициативе Службы безопасности Украины провел разбирательство и установил виновников Голодомора. Ими по решению Киевского суда были названы: генсек ЦК ВКПБ Йосиф Сталин,
председатель Совнаркома СССР Вячеслав Молотов, секретари ЦК ВКПБ Лазарь Каганович и Павел Постышев, генсек ЦК Компартии Украины Станислав Кассиор, его второй секретарь Мендель Хатаевич и председатель Совнаркома УССР Власть Чубарь. Фактически Украина является сегодня единственной страной, которая провела вот такое криминальное расследование и назвала вещи своими именами. Вы понимаете? И о чем фактически тут идет речь? Речь идет о двух факторах. Первое. Был геноцид совершен против украинского народа, украинцев. И вот эти люди, организаторы вот этого голода, это фактически люди, которые организовали этот геноцид. Почему мы говорим об этом? Потому что убийство огромного количества крестьян, вот говорят, иногда тоже можно услышать, что, а вот ну как это, почему? Там тоже крестьяне гибли, и там крестьяне гибли. Ну вот почитайте Рафаила Лемкина, юриста, который является отцом термина «геноцид». В 2008 году Европейский парламент принимает отдельную резолюцию по Голодомору в Украине и называет эти события ужасным преступлением против народа Украины и человечности. Заметим, что до 1987 года советское руководство не признавало массовый голод 30-х годов, называя эти события временными продовольственными затруднениями. И лишь после того, как американская комиссия во главе с Джеймсом Мейсом обнародовала шокирующие материалы о голоде, коммунистические руководители были вынуждены признать гибель миллионов людей. Чтобы получше узнать, как Украина чтит память жертв Голодомора, мы посетили эту страну. Наша поездка началась в городе Киев. Помимо встреч с украинскими историками и экспертами, мы посетили мемориалы памяти жертв Голодомора. Первый памятник в столице Украины, в Киеве, миллионам жертв искусственного голода был открыт 11 сентября 1993 года. Его создание было посвящено 60-летию Голодомора. К этому памятнику приходят тысячи людей, чтобы почтить память невинных жертв сталинской коллективизации. Надо отметить, что по всей Украине установлены тысячи памятников жертвам Голодомора. В каждой деревне Украины, жители которых погибли в 1930-х годах, есть памятники с именами жертв. Также мы посетили село Тарган, что в 100 километрах от Киева, чтобы встретиться с живым свидетелем Голодомора. Григорию Ефимовичу Бадере сейчас 92 года. Когда начался голод в селе, ему было 7 лет. В Таргане во время голода погибли 360 человек. Григорий Ефимович подробно нам рассказал, что случилось здесь в 1933 году. Вот и мого батька тоже забрали, там была земля, кусок забрали землі. І в результаті треба щось заїсти. І почав в 1932 році, спеціально було зроблено, влада ходила по хатах і забирали, в кого якесь там зерно є, чи там якась худоба, чи що забирали. От в моєї сестри Лампія така була, оце мати цього Миколи Микитенка, вона було 4 дітей, і вона сховала вузлик муки, колиску, де дитина маленька була. Але активіст заглянув туди і побачив цей кусочок, вузлик муки, і забрали. В результате семья померла. В этом селе сейчас установлен памятник жертвам украинской трагедии. Примечателен он еще и тем, что памятник был установлен в 1988 году. Тогда еще был Советский Союз, власть большевиков. Но несмотря на риск кары коммунистов за установление памятника жертвам Голодомора, жители села пошли на смелый шаг. Там написаны имена всех погибших от голода. Мы с Григорием Ефимовичем почтили память жертв Голодомора. Теперь попытаемся разобраться, были ли события 30-х годов геноцидом в Казахстане. По мнению разных экспертов, в ходе массового голода 30-х годов казахи потеряли половину населения. Даже если опираться на советские данные источники, погибли около 1 миллиона 320 тысяч казахов во время трагических событий. Это видно из переписи населения. По результатам всесоюзной переписи населения 1926 года в Казахстане проживало 3 миллиона 628 тысяч казахов. А по данным 1939 года в Казахской ССР проживало казахов 2 миллиона 307 тысяч. За 12 лет, даже опираясь на советские данные, видно, что казахи потеряли 1 миллион 321 тысяч человек. Из национального большинства казахи превратились в меньшинство на своей собственной земле.
Между тем, русских в 1926 году на территории современного Казахстана проживало 1 миллион 275 тысяч человек, а в 1939 году их стало 2 миллиона 636 тысяч. А если прибавить потери казахов еще и в ходе голода 20-х годов, то потери составляют более 2 миллионов человек. Казахстанские историки и ученые называют разные цифры жертв голода. Но очевидно одно – массовый голод уничтожил миллионы казахов. Украина официально признала жертвами Голодомора 3,9 миллиона человек. Косвенными жертвами, из-за которого женщины не могли принести в свет детей вследствие голода, составило 1 миллион 122 тысячи человек. Общие потери, таким образом, Украина подсчитала как более 5 миллионов человек. Я уверен, что рано или поздно и украинцы, и казахи поставили бы вопрос о своей независимости, о необходимости строительства своего национального государства. И это было именно то, чего не хотел ни в коем случае Сталин, который видел все-таки Советский Союз как такую реинкарнацию Российской империи. Если сравнить гибель казахов в ходе двух трагических событий – голода 20-х и 30-х годов, мы также потеряли около 4 миллионов человек. Если подсчитывать, основываясь на украинской методике, то косвенно мы потеряли также более миллиона человек. Таким образом, общие потери составляют более 5 миллионов человек. На заре независимости в 1992 году Казахстан дал официальную оценку трагическим событиям 30-х годов. 7 декабря 1992 года было принято постановление Президиума Верховного Совета Республики Казахстан. В документе государственной важности говорится: рассмотрев материалы комиссии, заслушав и обсудив сообщение ее председателя, директора Института истории и этнологии имени Чоканова-Алиханова Национальной академии наук Республики Казахстан, академика, народного депутата Республики Казахстан, товарища Козыбаева Манаша, Президиум Верховного Совета Республики Казахстан постановляет согласиться в основном с выводами и предложениями комиссии по окончательной оценке обстоятельств, связанных с принятием и исполнением вышеуказанных решений КАСЦИК и СНК КССР, приведших к большим жертвам и массовым политическим репрессиям людей. В заключении комиссии Президиума Верховного Совета Республики Казахстан было указано: комиссия Президиума Верховного Совета Республики Казахстан, изучив документальные материалы республиканских и ведомственных архивов, статистические источники, периодическую печать, свидетельства очевидцев, составила настоящее заключение. В ужасающем реестре трагедий, потрясших 20 век, наряду с такими преступлениями против человечества, как большевистские антихристианские репрессии, украинский голодомор, сталинские депортации народов, маоистская культурная революция, полпотовщина, всегда будут помниться и уничтожительные акции в отношении многострадального народа Казахстана. Масштабы трагедии были столь чудовищны, что мы с полной моральной ответственностью можем обозначить ее как проявление политики геноцида. В заключении комиссии также указывалось конкретное количество погибших в 30-х годах населения. Предварительный анализ, проведенный историками-демографами, показывает, что казахский этнос подвергся жесточайшему геноциду и понес тяжелейшие потери. От голода и связанных с ним эпидемий, а также постоянно высокого уровня естественной смертности, народ потерял 2 миллиона 200 тысяч человек, то есть около 49% всего своего состава. Причем это количество прямых потерь. А как быть с теми, кто оставил родные края и были вынуждены покинуть страну? За все годы голода за пределы республики откочевало 1 миллион 130 тысяч человек. Из них 676 тысяч больше не вернулись на родину. Значительная часть населения откочевала в Китай, Иран и Афганистан. Что если мы возьмем определение геноцида, мы с вами увидим, что это касается не обязательно всего народа, не обязательно каких-то колоссальных там масштабов. Это даже уничтожение какой-то группы людей. Это то, что сделал Рафаэль Лемкин, который хотел найти адекватную формулу тогда для жертв Холокоста, и который предложил, как известно, это понятие Организации Объединенных Наций. Вот. Он сам под этим подписывался и говорил о так называемом советском геноциде. То есть он говорил о том, как сама власть это организовывала. Как бы то ни было, за 20-е и 30-е годы Казахстан потерял более 3 миллионов человек.
Если добавить к нему более 1 миллиона от кочевников, мы лишились более 4 миллионов человек. А это ведь народ одного небольшого государства. Например, население Хорватии в настоящее время составляет 4,2 миллиона человек. Население Грузии более 4 миллионов человек. Население Эстонии около 1,5 миллиона человек. В Латвии живут более 2 миллионов человек. В Литве около 3 миллионов человек. Таким образом, за 10 лет Казахстан потерял население одного небольшого европейского государства. Таким образом, Казахстан в 1992 году дал официальную оценку трагическим событиям 30-х годов. Это был геноцид, устроенный большевиками. Однако остается загадкой, почему работа по дальнейшему изучению казахского Зулмата осталась неоконченной. Казахстан мог бы, как и Украина, добиться признания Зулмата геноцидом в нашей стране. Но власть продолжает молчать, делая вид, что не помнит про геноцид 20 века в Казахстане. Если бы миллионы людей выжили в те годы, то сегодня Казахстан был бы одной из крупнейших стран в мире. По некоторым данным, казахов было бы более 50 миллионов человек. Западные ученые, изучавшие голод в казахской степи, также называют эти события геноцидом. Автор книги «Геноциды Сталина» Неймарк утверждает, что политика сталинских репрессий 30-х годов также должна быть интерпретирована как геноцид. Он предлагает не отделять одни репрессии от других, а говорить скорее о геноцидальном характере всего сталинского режима, который убивал систематически, а не эпизодически. Неймарк пишет: «Сталин не говорил о том, чтобы истребить всех украинцев или казахов. Сталин говорил об уничтожении определенных условий повседневной жизни земледельцев Украины или кочевников в Казахстане, которые делали их соответственно украинцами или казахами». Другой ученый, Курт Йонассон, также признает эти события геноцидом. Нет сомнений, что преднамеренный голод казахского народа в сочетании с чисткой казахской интеллигенции и деятелей культуры является ярким примером геноцида. Для того, чтобы дать оценку событиям 30-х годов и прийти к выводу, были ли эти события геноцидом, предлагаем остановиться на 5 его признаках. В 1944 году польский юрист еврейского происхождения Рафаэль Лемкин дал определение нацистской политики систематического уничтожения европейских евреев. Он предложил термин «геноцид», соединив греческое слово «генос», что означает «род», «племя», с латинским «цедо» – «убиваю». Предлагая этот термин, Лемкин имел в виду координированный план различных действий, направленных на уничтожение жизненно важных основ существования национальных групп и самих этих групп как таковых. Под геноцидом понимаются следующие действия, предпринимаемые для уничтожения большой группы людей. А. Убийство членов такой группы. Б. Причинение серьезных телесных повреждений или умственного расстройства членам такой группы. С. Предумышленное создание для какой-либо группы таких жизненных условий, которые предполагают ее полное или частичное физическое уничтожение. Д. Применение мер, рассчитанных на предотвращение деторождения внутри такой группы. Е. Насильственная передача детей из одной группы в другую. Это написано в принятой в 1948 году ООН Конвенции о предупреждении преступления геноцида и наказании за него. Бұл геноцид қазақ ұлты жойылып кетудің аз-ақ алдында қалды. Этнограф демограф Мақаш Тәтімовтің зерттеуіне қарағанда, сол кезде халықтың 40%-ға жуығы осы ашаршылық кезінде опат болды. Көрші елдерге, Өзбекстанға, Қырғызстанға, әсіресе Қытайға жер ауып кеткен қазақтар қаншама, оның өзі миллионнан асады. Бұны геноцид демегенде не дейміз? Бұл толық осы қазақ ұлтын жойып жіберуді, не болмаса ішінара жойып жіберуді көздегендіктен жасалған әрекет. Анализируя материалы советского периода, можно допустить, что большевики, возможно, не убивали казахов по этническому принципу. Другими словами, если казахи жили в Москве или в Петербурге, их бы не стали убивать за принадлежность данной этнической группе. Казахов уничтожали на территории Казахстана, убивая при этом и другие национальности, хотя и в гораздо меньшей степени. Материалы переписи населения 1937 года показывают снижение численности и других национальностей, проживающих в Казахстане. Например, украинцы в нашей стране потеряли 100 тысяч человек во время Зулмата.
русские 85 тысяч человек, узбеки 20 тысяч, уйгуры 10 тысяч, татары 9 тысяч, немцы 6 тысяч, белорусы и киргизы по 3 тысячи, дунгане 1 тысячу. В общей сложности, если другие национальности потеряли около 250 тысяч человек, казахов погибло почти 2 миллиона. Этими отличается казахский зулмат от Холокоста евреев в Европе, либо массовых убийств в Косово сербскими боевиками. Но тем не менее, это является геноцидом, сотворенным большевиками. Это геноцид в Казахстане, устроенный советским режимом. Массовое убийство большого количества людей. И об этом надо говорить открыто и прямо.